Итак, всем привет! Сегодня мы наконец-то поиграем в эту игру. Я ее скачал. В прошлый раз у меня видео снять не получилось, поэтому у меня уже вот столько. В прошлый раз видео снять не получилось. Я говорил, что скачаю читы, но мне продали. Мне скачали но мне скачали обман. За что я вам 5000 За что я вам 5000 платил? Люди, за что я вам 5000 платил? Так, стоп, я не понял. И что, я открыть могу? Походу нет. Нет, я тоже. Да что ты листаешь? Не спать! Не спать! Не спать! Не спать! Я не понял. Ты соединяться хочешь? Ладно, не хочешь. По-хорошему будет, по-плохому. Хотя как будет по-плохому? И чё по-плохому? Не понял. Чё по-плохому-то будет? Хватит мне рекламу выдавать. Пусть с ним бежит он. А тебя мы поставим сюда. Как позорище нашего общества. Ты будешь позорить наше общество. Мы супер беглецы. Они супер беглецы, короче. Точно тут их нельзя смещать. Чё с экраном? Извините, но в этот раз можем снова не попрощаться. И у меня может быть видео. Может быть, оно закончится в самый неподходящий момент. А, точно, мы же хотели. Хотели пройти. Что мне снимать? Я запутался. Ладно, метель. Все-таки. Главу Аллан нам хватит времени пройти. Так, на какого мясника мы хотим посмотреть? А как эту маску достать? Ладно. Будем с мясником. Аллан. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел пить. Неинтересно. Время, за которое нам надо пройти, нужно 6 минут. Отсюда. Так. У нас из-за времени 6 минут. Твою же мать! Какого черта? Времени 6 минут. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Закройся. Короче, у нас времени меньше малого. Так нечестно, ты маску надел. Что-то здесь не так.
Видимо, показалось. Давай иди, у меня 4 минуты. Осталось. А, не, 5. Так, а пароль какой у нас? У меня реклама отключена. Прикол. Мощнейший прикол. Просто реклама отключена. Типа бау, блин, все отключено. Все, проблема решена. Отвертка. Все идет складнее, чем мы думали. Мне кажется, мы сбежим быстрее. Я на самом деле эту игру много раз проходил. За Алана. За остальные главы я не знаю, как проходить. Черт. Шпилька. Шпилька. Что тут управление такое неудобное. Закрыть. Брать. Давай. Я успел. У нас время 4 минуты еще. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Что? Что это? Видимо, показалось. Что это? 4 минуты. Что такое стара? Думаете, я вдамся? Вы слишком туповые. Нету. Ничего нету. Вообще ничего нету. А я тут просто... Давай, неси. Чё там? Да тянись ты. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Что? У меня 2 минуты, давай Видимо, быстрее. показалось. Иначе я просто погибну. Так. У нас все есть для побега? Да, у нас все есть для побега. Твою же мать. Тебе тут все открываю. Просто разгерметизация всего. Ну, живо открывай дверь. Давай, минута. У нас минута. Давай. Я боюсь. Где ты, черт возьми? Я боюсь не успеть. Итак, ребята, всем спасибо за просмотр. Всем пока.